Мы все живем разной жизнью, но в большинстве своем она подчиняется одному и тому же алгоритму. Дом, работа, дом. Мы варим борщи, лепим котлеты и пироги, встречаемся с друзьями, воспитываем внуков и детей, ложимся спать. Но есть чудаки, которые время, отведенное природой для отдыха, используют совершенно по-другому. Они садятся и пишут стихи и прозу, интересное и нет, стоящее и не очень. И тогда к утру на столе появляется что-то вроде вот этого. Не ходила в церковь, не крестила лоб, вышла слишком дерзкой и люблю взахлеб. Не глоток причастий, а стакан вина, да тебя, глазастый, вот и спасена. Но одну молитву знаю наизусть. Бог мой незлобивый, клеверная Русь. От высот орлиных до холстин полей, до озерно-синих глаз у матерей. Что в тебе такого, что слепит глаза? Что в тебе такого, что сказать нельзя? Что в хмельном угаре щелкал соловей невлюбленной паре, родине моей? Сейчас я прочитаю два стихотворения, которые так или иначе относятся к творчеству Александра Сергеевича Пушкина. Первое из них называется «И кто-то чистит пистолеты». Метет, опасливо в гордину упрячу, как в доспехи, грудь. И хоть ручаюсь, что невинно, но здесь лежит сакральный путь. Давно уже погасли свечи, но под лицам приметна цель. И снова гонит к черной речке карету белую метель. Звенят неясно и тревожно сквозь вопли ветра бубенцы. Ну кто там глупо, адски, ложно берет гнедую под узцы и липнет лоб горячий в окна? Что 21 век? Ничто. Ведь все равно бесповоротно поэт суконное пальто наденет, даже если трости, увы, не носят так давно, сожмет встревоженную горстью ключи, перчатки. Все равно под небеса уже воздеты следы саней. Не повернуть, и кто-то чистит пистолеты, пока поэт готовит грудь. Второе стихотворение написано по мотивам бессмертной строки Пушкина «Что в имени тебе моем?». Когда остынет чай с лимонной долькой, утопленной на сахарное дно, я снова возвращаюсь издалека к себе. Здесь так спасительно темно. Покуда будут тропы городские безлюдны и почтительно тихи, со мною точки, точки, запятые, незрелые полночные стихи, как люди ночью донога раздеты и вымыты слова. Долой мораль! Здесь насмерть бьются музыка победы и невообразимая печаль. Мой старый дом не создан для богемы, поэмы просто добрые друзья. Несут со мной немыслимое бремя, не вынести, не выбросить нельзя. Чужую тайну вечно постигаю не катаньем, так истовым мытьем, но все равно убей меня, не знаю, а было что-то в имени моем. Два ангела сидели над рекой. Немного зябли, март не задавался, предчувствием томился род людской, земля ждала тепла и ренессанса. Два ангела сидели над рекой. Один достал обветренную скрипку, качнулся замороженный покой под музыкой неслыханной и зыбкой. Прислушался простор и задрожал, доселе равнодушный и надменный, как вражеский захватчик генерал, не знающий любви и снисхождений. И солнце заиграло в облаках, и вздыбил лед свои больные спины. Последний снег раскаянием пропах, потек по заголившимся морщинам.
В надежде на батисты и шелка прозрачных веток заплясали тени, и клин гусей вскричал издалека, не зная больше страха и сомнений. Играй, играй безбожию назло, и землю согревай своей любовью. Ну что с того, что мне не повезло? Играй же, я тебе не прикословлю. Согрев ладошки, флейту взял другой. Зима была холодная такая, два ангела играли над рекой. Я видела, я слышала, я знаю. Один на всех. Дел великих и малых много, но сегодня, пока одна, я подглядываю за Богом у зашторенного окна. Он, усталый и домовитый, бедный отче, один на всех, подымает большие сито, рассыпает на землю снег. Он до звона в ушах не слышно, незатейливо, как шутя, не касаясь перстами крыши, пеленает свое дитя. Скажет отче, и станет вечер, чуть фиалковый, серый чуть. Он наденет мешок заплечный и отправится в новый путь. Тот, который пока не снежен, где живет непрощенный грех, поспешает на старой веже, бедный отче, один на всех. Сонной синицы бока распушенные, райская птица, улица сыростью опустошенная, здравствуй, провинция. Я привезла от далеких морей для тебя подношение. Чай со смородиной, милый, налей за возвращение. Дятел столбы конопатит, как будто распятие. Родина малая, здравствуй, зажмурюсь в объятиях. Я твои росами мытые яблони дикие больше люблю, чем посады России великие. Длинной улыбкой от юга до севера утро смеется, и покрасневшее падает с дерева яблоко солнца. Качнул снегирь рябиной запорошенной. Ему и мне понять не суждено, зачем на край России кем-то брошено обеих душ пречистое зерно. Сюда, где звезды ближе и мохнатей, где ветры и туманы до небес, где боль больнее, а стрижи крылатей, где город умер, а Христос воскрес. Мой край, ты словно пес сторожевой, столицам, что сытее и надменнее. Мы делим вместе столько лет с тобой, и постриг твой, и вечное смирение. Мы здесь, где тяжелее нести кресты, теплее одежды и сердца наивнее, где не линяют детские мечты и синие оконца в белом инии. Наш светел мир, надышимся с тобой, мой друг снегирь, морозами наследными. Метель хохочет бабою югой, молчат березы мертвыми царевнами. В городок мой заштатный, где тюльпаны красны, в пограничный и ратный май вернулся с войны. Здесь помпезно не слишком оркестровая медь, а на марше мальчишки по 14 лет. Им сейчас хулиганить не к лицу, не с руки. Их осанка на грани, их движения резки. Раз — шагает пехота, и пилотки на бровь. Два — и капельки пота вниз стекают, как кровь. Не в размер гимнастерки на мальчишках худых. Завтра будут пятерки, а сегодня у них совершенство движений и в натяг пояса. Там, в охапках сирени, одноклассниц глаза. Раз — чеканят мальчишки, два — за ними во след под Калугой погибший мой единственный дед. Раз — другие из бездны вдруг являются мне крестным ходом победным. Два — мороз по спине — на часок, но живые, стражи русских побед. Впереди рядовые по 14 лет. Город уснул на подушке кленовой листвы, плечи укрыл одеялом густой паутины. Это он утром проснется, и шумный, и сильный.
но пока под надзором своих часовых дремлет и видит чудесные сладкие сны. В них над корзинами груш увиваются осы, капает дождь из сиропа, густой и раскосый, медом душистым кадушки и плошки полны. Спросите, кто часовые? Да я и стихи. Ходят по старому городу добрые строки. Я же блины заведу, да еще и с припеком. Будут готовы, когда закричат петухи. Спи, мой наивный, уездный, простой городок. Ты, как ребенок, сопишь, обнимая игрушки. Старый вокзал, магазины, дворцы и клетушки. Спи, мой герой, пробуждение час недалек. Край любимый, край заблудший у России на краю. Мой немодный, мой неброский, я тебе сейчас пою. Нет в тебе ни капли лоска, нет ни рек, ни лыжных трасс. И когда о чем известном, это точно не про нас. Край мой верный, край мой хлебный, мы с тобою на века. Пусть к тебе плывут по небу сладкой грусти облака. Свет осенний, сумасшедших, шитых золотом берез. Нет, я плачу не от боли, просто я люблю до слез. Как маленькие родники и дождевые капли питают полноводные реки, так наши строчки вливаются в нечто великое, именуемое русской поэзией. А сколько их, вот таких маленьких, незаметных городков, разбросано по всей России! Сколько людей в них, удивительных, бескорыстных, замечательных! А вы где живете? Что сеете? Что пишете? Приходите к нам, почитаем вместе. Всегда ваша Лира.